всем привет! Подошел у нас очередной ремонт. В этом видео мы с вами будем говорить, как снять двери со Славуты. А именно, у меня разбились петли. Будем делать им ревизию. Значит, что нам для этого нужно? Я вот на барахолочке прикупил клапана обычные, потому что в навесах славутовских там стоит полые трубки. Будем ставить, значит, клапана вырезать. Покажу вам весь принцип, как открутить, как снять. Попробуем, конечно же, выбить. Если не получится, я вам покажу, как можно еще сделать. При этом вам нужно иметь болгарку и сварочный аппарат. Так, ну что, достаем инструменты и погнали снимать. Так, друзья, значит, смотрите. Проблема следующая у меня. Вот наши петли. Видите, сейчас покажу, какой люфт сейчас. Можете увидеть, да, какой, значит, люфт у нас стал на двери. Так, значит, что нам нужно? Снимаем боковую защиту, у кого она есть. Откручиваем вот эти два болта. Также под верхней петлей я снял для удобства печку. Не печку, а воздуховод печки. Блин. Сейчас я вам покажу. В общем, вот отверстие у нас идет. И там еще находится два болта. Сейчас я вам для удобства не покажу, не подлезу я так. То есть, ну, напротив петли, в принципе, там не промахнетесь, там такие же два болта. Значит, их откручиваем, дверь высовываем в бок. Сразу же подготавливаем, я вот подготовил место, положил, чтобы не повредить лакокрасочное покрытие. Все, я забрызгал ВДшкой, снимаем, дальше будем смотреть. Дальше вам покажу, все расскажу, поехали. Так, ну что, друзьяки, снял вот я, значит, дверь. Вот она. Так, состояние петель у нас печальное. Тут вот кто-то уже пытался, видите, как сделать. Ну, все в очень ужасном состоянии. И на ходу это сразу ощущается. Так, значит, сейчас попробую. Вот тут вот как раз у нас шплинтик идет. Сейчас его попробую повыбивать. Получится хорошо, не получится. Ну, уже дальше покажу, как я буду делать. Все, погнали. Так, друзья, ну смотрите, значит, просто так у меня выбить не получилось. Вот он, шплинтик. Видите, какой он? Он как из трубочки сделанный. Ну, в общем, херня. Тут заглушки такие стоят в нем. А так это просто полая труба. Это, ну, видите. Так, что я сделал, значит, смотрите. Сейчас я поставлю чуть на место его. Опустил, сделал надрез. Выбился он потом легко после надреза. Теперь берем клапан, вставляем в заподлицо, отмеряем, обрезаем. Так вот, вставили, вбили его заподлицо, померили, сколько нам надо, мы его отрезаем, чуть-чуть подстукиваем, подбиваем, и вот эти все, что мы надрезы сделали, провариваем. Ничего не бойтесь делать. Значит, сваркой я буду тоже работать первый раз. Если там будет как-то неровный шов, тоже не сильно строго не надо судить. Вот. Ну, как получится. Делаем для себя, поэтому как бы мне, в принципе, все равно, какой там будет шов, ровный, кривой. Главное, что он будет работать, не будет стучать, как этот. Ну, до этого еще навеса не добрался. Сейчас разберемся с одним и будем переходить на другой. Так, ну что, погнали, смотрим дальше. Так, ну что, друзья, вот я чуть-чуть прихватил. Да, поднасрало немножко, но навес уже ходит туго, а горячий еще. Видите? Сейчас чуть подзачищу болгарочкой. Ну, думаю, будет все нормально. Делаем для себя. Стало хорошо. Все ровненько, клапан подошел. И будем потихоньку передвигаться к нижнему. Ну, я думаю, как бы тут тоже принцип тот же самый. Делаем надрез, выбиваем.
И потом уже поставлю на машину и покажу, как был изначально люфт, какой вы посмотрите, а потом уже как стало. Ну что, перекуры полетели. Так, ну что, сделали мы, значит, уже нижний навес. Точнее, сделали, громко сказано, сделал. Так, покрасил. Вот наши навесики. Да, немного поналяпал, ну, ничего страшного, все работает, все хорошо, туговато. На нижнем отлично, верхний хорошо стал вообще, гляньте. Вместе с дверью можно шатать. Все, в принципе, сделали. Сейчас краска немного подсохнет. Дверь будем ставить на место. И будем смотреть, возможно, будем переходить дальше к дверям. Так, ну что, поехали. Сейчас я вам поставлю, выставлю как раз ее по зазорам. И покажу вам уже как готовый результат. В принципе, сложного ничего нету, так как я со сваркой работал первый раз. Я как бы не сварщик. Ну, в принципе, результатом я доволен, потому что, опять же, я это все делаю сам, делаю для себя. И как бы там кривой не был шов, там получился шлак. Ну, если честно, в принципе, я не потратил ни копейки. Да, кстати, что у меня была сорвана резьба на одной шпильке мечиком. Вот, видите, была сорвана на вот этом резьба мечиком. Нарезал я резьбу. Все, в принципе, отлично. Результатом, я же говорю, доволен. Все, поехали. Сейчас сохнет, ставим дверь, выставляем зазоры и показываю вам готовый результат. Погнали. Ну что, друзья, вот я поставил дверь. Дверь закрыта. Низ еще зазорчик подрегулирую. Вверх, в принципе, все у нас хорошо. Люфт пропал вообще вместе с машиной. Дверь качается, дверь подвыставил, можно ехать. Так, значит, смотрите, как я выставлял двери. Значит, ну тут же, смотрите, видите, все покрашено. Так, смотрите, как я выставил двери. Значит, накидываем. Вот они, наши два болтика. Так, вот наш один и вот второй болтик. Значит, накидываем, наживляем, чуть-чуть притягиваем. Не сильно, но так, чтобы дверь, главное, держалась наша. Затем закрываем дверь полностью. Это чтобы не регулировать замок, чтобы была она у вас как и стояла. Затем залазим с пассажирской и с той стороны все полностью затягиваем. И вуаля. И не надо не регулировать ни замок. Ничего, дверь отлично все закрывается, все работает. Значит, в следующем выпуске я вам, скорее всего, покажу. Ну, может, не в следующем, но так вам, навскидку. Я думаю, вы знаете, что это. Кто любитель тюнинговать свои машинки. Сейчас вам покажу, что это будет в дальнейшем. Так. Ну, а в дальнейшем, возможно, сейчас еще подумаю, как это все сделать. Наша славутка будет иметь вот такой вот вид. Это просто как заготовочка. Вот такой вот вид будет иметь наша славутка. Думаю, будет грозно, красиво, все покрасится. Мне капот все равно нужно будет перекрашивать, потому как я менял капот и цвет. Видите, капот светлее, чем сам автомобиль. На солнце очень хорошо видно. Поэтому будем менять скорее капот. Ну, на этом пока все. Сейчас я доберусь, наверное, все-таки сделаю еще задние двери, потому что у меня левая сторона нормально, правая, вот, как видели, все тарахтело, все гремело. Навесы наши разболтались. Так, сейчас, наверное, сделаю заднюю дверь еще. Ну и в следующем выпуске уже, наверное, вам расскажу все-таки о ресничках. Все, всем пока. Кому понравилось, кому было познавательно, пишите, ставьте лайки, а больше лучше пишите, потому что советуйте, может кто-то по-другому как-то делает, как бы я не против. Так что все, всем спасибо за просмотр, всем пока.